Вы знаете, что кашель не является самостоятельным заболеванием. Это симптом и не обязательно заболевание носа или легких. Да, кашель могут провоцировать заболевания лор-органов, легких, бронхов, но также сердечно-сосудистые заболевания, прием некоторых лекарств, заболевания желудочно-кишечного тракта. И еще есть такое понятие нейрогенный кашель, когда кашлевой рефлекс обусловлен избыточно нашими мыслями, то есть психосоматикой. Надо работать с головой. И бывают часто ошибки. Человека лечат астму, а надо лечить гастроэзофагальную рефлюксную болезнь. Или лечат аллергический кашель, а на самом деле нейрогенная природа у кашля. Я сейчас вас очень приятно удивлю. Метод Бутейко помогает, доказано, при всех этих заболеваниях в комплексе. И вследствие чего кашель, как и болезнь, уходит.